Заведующий медико-криминалистический отдел. Какое экспертизное проводили? Я проводил судебно-медицинскую экспертизу. Она еще не была. Медико-криминалистическую экспертизу. Эту экспертизу делать, применять в зале мельчинства. Проводил я экспертизу. Подожди, подожди.

Вывод, Я хочу более уточнить саму резолютивную часть, где вы после описания исследования и предметов переходите к непосредственному заключению. Ваша резолюция, предваряющая вашу это со стороны 4, вот 4. Таким образом... а 183 не сделал. она 22, 23. 105, 124, 23. 25, 25. Вот экспертиза. Он уже 127 по уголовному делу. Уголовному не слишком вопрос,